Всем привет, ребята! Меня зовут Настя, и, пожалуйста, не обращайте внимания на мой телефон. Просто я по каким-то причинам не могу подключить микрофон к телефону, а если могу, то микрофон почему-то не записывает мой звук. Так что я взяла телефон и буду записывать на него, надеюсь, звук хороший. И сегодня вы увидите видео под названием «Типы чихающих людей». Тут будет очень много разных типов, надеюсь, вы узнаете себя. Так что давайте начнем. Поехали! Первый тип людей — это люди-принцесски, которые чихают очень сильно мило, и которые, просто, когда на них смотришь, когда они чихают, это очень мило, прям мило. Возможно, конечно, это было не совсем мило, но я пыталась изобразить, потому что я не могу такой чих изобразить, но надеюсь, вы оцените мою актерскую игру лайком, пожалуйста. Вот нажмите вот на этот знак, пожалуйста, просто, пожалуйста. Следующий тип — это прям вот я, во всех ситуациях, когда я чихаю, просто везде. В кафе, дома, при людях, в школе, это просто везде. Я знаю, что это очень громко и что это очень странно. Да, я знаю, не говорите мне, пожалуйста. Я показала себя, и... возможно, это не я, но я себя вижу так. Следующий тип — это люди, которые вообще, которых я просто жалею. Просто посмотрите на них, и вы тоже их будете жалеть всегда просто. Следующий тип — это долгий чих, который чихает просто очень-очень много, очень-очень долго, очень долго. У меня есть такая знакомая, и если ты смотришь это видео, это посвящено тебе. Все хорошо. Люди, которые это делают специально и думают то, что это выглядит не специально, но если вот серьезно, я всегда вижу тех людей, которые пытаются специально чихнуть, или они специально чихают, потому что это видно. Просто посмотрите, просто моя актерская игра уровень бог, просто. А вообще ты мне не сказал будь здоров. Ты специально чихнула? Вообще-то я чихнула. Да, конечно. Последний тип, я даже не могу назвать, что это тип чихающего человека, а тип людей, которые там желают будь здоров. Короче, просто посмотри. Будь здорова. Расти большой. Да надоел ты уже. Да хватит. Я просто хотела, чтобы ты заболела. Все, ребята, это были все типы чихающих людей. И обязательно напишите в комментариях, нравится ли вам новый звук, потому что, серьезно, вот это вот новый звук. Сейчас я с вами буду разговаривать после того, как я выключу без вот этого гаджета. И вы поймете, как отличается звук. Просто поймите. Просто посмотрите и поймите просто. Вот какой звук без микрофона. И вот какой с микрофоном. И да, ребят, я это видео, мне кажется, буду монтировать час, потому что каждому видео надо приложить звук, так что пожелайте мне удачи. И, пожалуйста, подпишитесь и нажмите хоть вот на эту вот такую вот заветный символ, пожалуйста, просто. Вот просто нажмите, и вот спасибо, вы вот самые лучшие люди. Пока.